Между полюсами магнита находится прямоугольная рамка, которая может вращаться вокруг вертикальной оси. Если плоскость рамки параллельна линиям магнитной индукции, то при пропускании по ней тока рамка начнет поворачиваться. Согласно правилу левой руки, силы ампера, действующие на противоположные стороны рамки, направлены противоположно. Когда плоскость рамки перпендикулярна линии магнитной индукции, рамка не поворачивается. Силы ампера направлены вдоль одной линии. Чтобы рамка не остановилась при вращении, необходимо поменять направление тока в цепи. Специальные полукольца, прикрепленные к рамке, скользят по контактным пластинам, соединенным с источником тока. Три основных узла коллекторного двигателя: статор, ротор и коллектор. На оси коллектора закрепляют медные коллекторные пластины, к которым припаиваются выводы обмотки ротора. Две угольные щетки с помощью пружин плотно прижимаются к коллекторным пластинам. Напряжение, питающее обмотку ротора, подается от источника тока к щеткам. Электродвигатели обладают целым рядом преимуществ по сравнению с тепловыми двигателями, которые работают за счет энергии сжигаемого топлива. Прежде всего, электродвигатели экологически целесообразны. Они не загрязняют атмосферу, им не нужен запас топлива и так далее. Последние годы ведутся работы по замене в автомобилях двигателей внутреннего сгорания на электрические. Коэффициент полезного действия мощных электродвигателей достигает 98%, что невозможно ни для какого другого двигателя. Электродвигатели, используемые сегодня в промышленности, работают в основном на переменном токе. Но и двигатели постоянного тока достаточно широко используются, особенно на транспорте. Электропоезда, трамваи, троллейбусы работают на постоянном токе. Микроэлектродвигатели постоянного тока широко применяют в системах автоматического регулирования, в бытовых приборах, электробритвах, кофемолках и так далее. Мощные электродвигатели используются главным образом для привода в действие прокатных станов, подъемных кранов и прочего.